Это наше кулинарное шоу от Санки. И оно так будет часто. Я заменяю поваренка-говненка, который, возможно, скоро придется. Я задолбался такой голос короче. Короче, мы сегодня будем... Ой, не знаю, давайте пожаренный арбуз приготовим. Это туториал. Вы такие идете на работу и вспоминаете, что вы забыли пожрать. Во-первых, ставим это в заминку, что надо пожрать. И, ну как же это приготовить? И вот я вам сейчас это продемонстрирую. Давайте же начнем. В следующем видео мы будем готовить нашу булочку с маком. Что же нам для этого понадобится? Сейчас понадобится на этом столе. Точнее, появится. Ну как же без щелчка Таноса? Щелчок Таноса был использован. И вот что нам понадобится. Если что, нам еще понадобится вот это вот. Но это для того, у кого нет плиты. Но у нас она имеется. Из этого бананас! Я устрою пожар на заднем дворе. Берем тарелку, короче. Вот эти вот предметы нам сейчас понадобятся. Мы берем арбуз и разрезаем его керамбитом. Ни за что не нарезаем это каким-то вот таким вот жестким образом, чтобы мы потом опять смогли скрепить арбуз. Теперь берем вот эту вот фигню. И главное открепить вот эти вот маленькие пупырышки. Уи! Сейчас это будет поэффективнее. Уи! Пс, спойлер. В следующем видео мы будем готовить булочку с маком. После нашего действия мы берем это и обсыпаем арбуз. Теперь достаем это. Не понял. Выливаем, оставляем на закуску. А теперь самое главное действие. Что я остановил? Ну, короче, мы должны слепить арбуз, как показано на видео. Ну, готово. Самое главное его пожарить. Ведь это же жареный арбуз. И теперь ждем парочку минут. Арбуз готов. Почему бы его бы не попробовать? Хорошо вам его приготовить.